И всем привет, ребят! Я сегодня подскажу, как вам установить карты у Steam. Все очень и очень просто. Итак, для начала нам треба зайти у Steam. Сам Steam. Потом сообщество. Мастерская. І тут знайти ігру. Мені от треба до Counter-Strike. Я ставлю англійський язик і пишу Counter-Strike Global Offensive. Ставлю его. И тут я могу выбрать любую карту, яка мне надо. Вот тут есть разные. Вот тут, например, какие захочете. А я, например, хочу я хочу паркур. От нам видає паркур. Тут разно такі от мене був, такі. Ну тут мене разні були. Давайте вот это вот, например, установим. Вот и все. Воно автоматически, если вы зарегистрированы у КС, оно автоматически будет у вас. Автоматически. Все карта с мастерской, и все у меня появилась новая карта. Вот и все. Ничего сложного нет. И ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.